24 августа, 7 часов вечера. Надеемся, это последний вечер одиночества здесь. — 25 августа, час дня. Сидим на чемоданах. Уже все вещи запаковали. Уже распаковали и пьем чай. Все спальники посвернули. Мешки пробрали. Все. Вот такой вот у нас обед. — 26 августа, 7 часов вечера. Ждем Катя. Собрали все вещи, как обычно. Че все притихли-то? — 27 августа, 3:30 дня. Нас до сих пор не забрали. И по этому случаю у нас праздничный обед.